разбиваясь о пол одиночества, разливается в дальнюю даль. Нет, не злое, но Бога пророчество разгоняет мою печаль. Из какой-то весенней звонницы осень рвется в небесную синь, и поглубже вздохнуть очень хочется, только вот не хватает сил. Словно болью прокрустово ложе мне захватило все ребра в тиски, и сомнения гложет, и хочется оторваться от грешной земли. Все молчанием окутано праздничным, и душе моей тесно в словах. Вот дохнул ветерок светом радостным, и надежда разрушила страх. Колыхнулись гардины без шороха, растворился в них трепет часов, и душа моя тихо, без ропота, принимает молитву без слов. И по-детски, не щурясь от солнышка, я смотрю на распятие Христа, что заполнило одиночество, где со вздохом скатилась слеза. Чистотой в небесном сиянии она словно мне душу прожгла, осветив на мгновение распятие, прославляя величие Творца.